Всем привет и добро пожаловать в мое новое видео. Кто меня не знает, меня зовут Алиса, и на этом канале я делюсь своей жизнью, всем, чем я делаю, убираем, готовим вместе, будет декорировать, ну и много чего интересного. Вот сейчас я вам показываю гардероб своих девочек, который я не перебирала еще с лета. И в этом видео мы займемся его реорганизацией и разбором детских вещичек. Ну и, конечно же, для начала мы должны все перестирать. Ну и многие мамочки меня поймут. Вот так я все делаю с двумя малышами, они всегда рядом, помогают мне и не только. Детские вещи всегда выворачиваю на лицевую сторону, чтобы посмотреть, есть ли на них пятна. И сразу же смазываю, как бы их так вот пятновыводителем, поливаю каждое пятнышко отдельно. Они так лучше выводятся. В этот раз я взяла такой желтенький этот пятновыводитель, ушастый нянь, если не ошибаюсь, впервые, кстати, и очень им довольна. Но он не экономный, так как я сначала смазала каждое пятнышко, а потом еще по инструкции добавила его в стиральный порошок. Всем приветики! Будем сейчас разбирать детский гардероб, складывать их вещички. И заодно еще хочу показать одежду, которую я получила только что в посылке с Синсей. Ну, первое для меня. Юлечка, да. Вот такой ватник. Гарри Поттерский с эмблемой Хогвартса. Очень классный. Качество, конечно, 70% полиэстер, но на ощупь очень хороший. Очень мне понравился. Это мой в размере L. Кому будет интересно какие-то ссылки на вещи, напишите мне в комментарии, я вам обязательно оставлю ссылку, потому что это все было не с распродаж, так что оно все должно быть еще в наличии. Дальше, для деток, вот такие штанишки для плинтуса. Вот такие розовые, беленький горошек. И вторая пара серенькая с розовыми шнурочками. Очень хорошее качество, мне очень цена 159 гривен за две пары, я считаю, это отличная сделка. И поттерская пижамка, смотрите, это такие штанишки с Хедвигой. Не обращайте внимания на посторонние звуки, просто у меня тут малыши рядом тусуются. И вот такая кофточка. Тоже с Хедвигой, беленькая. Тут из таких блесток надпись. Я надеюсь, они останутся после стирки. Это у нас в размере 98 сантиметров. Стоила она 260 гривен. Еще одна пижамка для Юлечки тоже в размере 98. Она мальчуковая. Но девчуковых не было нашего размера. Просто потому что это со щенячьим патрулем. И вот тут такие у нас щеночки. Она похуже будет качество, чем та с Хедвигой. Стоила 200 гривен. Но там лучше трикотаж. Он поплотнее, конечно, будет. Я надеюсь, нам хватит ее больше, чем на одну стирку. И еще, две вещи. Как костюм можно считать. Но это моя мама себе заказала. Вот такой батник и такие брючки. Тут есть карманы, кстати. Вот такие брючки. Такой стандартной посадочки с резиночками. Тут получше качество, кстати, чем в Гарри Поттерском батнике здесь. И тут есть еще шнурочек, кстати, что можно стянуть. Он просто невидимый, он так внутри. Тут 50% катон, 50% полиэстер. И на сайте он совершенно лавандовый, этот костюм, а в жизни не лавандовый. Такой грязно-голубой. Такой... есть тут, конечно, подтон лаванды, но очень его сложно видеть. Ну, а мы продолжаем разбирать детский гардероб. И, конечно же, для любого разбора гардероба, с чего нужно начать? Обязательно все перестирать. Имеется в виду, если у вас есть уже стирка, перестирайте ее вначале, а потом начинайте разбор. Потому что вы можете все разобрать, поставить,
развесить красиво, а потом вещи со стирки вытащит, и что с ними делать, куда их деть. Да, вот, Ляля вытащит. И, я обычно складываю вещи уже сразу же на сушке, но в этот раз я так не сделала. Почему? Решила вам показать, как я складываю некоторые детские вещички. Потому что со взрослыми вещами это понятно, а вот детские вещички, они такие малюточки, и как их так красиво сложить, чтобы они, во-первых, были и держали как бы форму, и не разваливались, когда ты их ищешь. Ну и повесить на вешалку тоже, ты же не будешь все ботики на вешалку вешать. Сейчас я только развешу вот тут пледики. Давайте начнем, например, со штанишек. И да, я сразу буду сейчас отсортировывать вещи летние уже, которые уходят из нашего шкафа. Да, сейчас я футболочку сложу. Как я складываю все штанишки и колготки по тому же принципу. Просто пополам. Так, так. Если длинная штанишка, больше раз тут заверну. И потом, оп, кармашек. Все. Они вот таким брикетиком держатся, не разваливаются, и все детские вещи у меня хранятся вертикально. Я вам потом покажу. Ну а как я складываю бодики? Это самая болючая тема. Берете бодик пополам, серединку. Вот так серединку сложили. Заворачиваем, начиная с головки. Боже, Ляля. Остановились тут, где застежка. Раз, а вторую сторону выворачиваем. И застегиваем хотя бы одну кнопочку. Все. И тоже выходит вот такой брикетик, который можно вот так красиво хранить аккуратно. И он не разваливается. Это кажется долго, но на самом деле нет. Это вообще не занимает времени, когда вы снимаете с сушки белье, что вот так сложить, что вот так сложить. Одинаково. Ну а теперь, перескладывав все вещи в ящиках, в коробочках, я перехожу к подвесному органайзеру. Покупала я его в Эпицентре, если я не ошибаюсь, но это было много лет назад. Не уверена, ли есть сейчас такие же, но подобные точно есть. Они рассчитаны обычно для тапок или каких-то такой плоской обуви. Ну а я там храню всякую малышинскую мелочевку. Шапочки, носочки, колготки, повязочки, пинетки, салфетки и все тому подобное, что нужно малышам. У нас есть два, один вот этот такой большой с одной стороны, а с другой стороны малюточка, увидите попозже. Вон Полинкин мне должен помогать, она очень ручной малыш на самом деле и очень часто у меня на руках тусуется. Ну и вот с другой стороны тут Юлечкины носочки хранятся. И все. Ее колготки с той стороны, с другой стороны, они уж сюда не влазят.
Ну вот, наш гардеробчик готов. Как вы видите, наш шкаф это старый, даже скажу старинный шкаф, который мы с Сашей когда-то переделали специально для детских вещей. Внутри его немножко украсили, сверху перекрашивали его, делали эту коронку, сделали штанги для одежды. Вот эти органайзеры я приделала с двух сторон. И также мы сделали полку эту посередине, ее не было. Вот я показываю, как я организовала шапочки, колготки, повязки. Тут у нас такие зимние чуни, в которых Юлечка ходит, когда холодно. И тут слева Юлины вещи и справа Полинкины. И по категориям всегда я все развешиваю. Кофточки с замками, кофточки без застежек, юбочки. Тут у нас ее бельишко детское, маечки сложенные, трусики. И видите, это прекрасная альтернатива комоду. У нас нету комода, и у многих, в принципе, его тоже, наверное, нету. Но чтобы красиво вертикально хранить и удобно, можно сделать вот такие коробки. Эти коробки синие с белым, которые я сделала сама. А вот тут справа, вернее, Полинкины. Это коллекция стук от Ikea. Там Юлечка что-то помогает мне. Который тоже прекрасно подходит, и вы можно вертикально красиво все хранить, удобно, и не нужен для этого даже комод, просто на полку ставишь и все. И каждую вещичку взял, вытащил, какую тебе надо, и все видно, они на стопку сложены, когда ты нижнюю вытащил, вся стопка рухнула. И снизу такая же система, слева Юлины, справа Полинины, тут уже в основном верхняя одежда, тут внизу еще какие-то детские летние футболочки, какие-то штанишки там доложила. Полинкины пару маечек осталось, потому что погода непонятная. Ну вот еще такие модные гумаки я купила Юльке уже для садика. И тапочки тоже для садика, поэтому они еще в шкафу спрятаны. Тут вот видите курточки, у нее костюмчики, платьица. Такое всякое разное висит. Пару платьиц у ребенка, и там домашний халатик и какой-то комбинезончик. Еще детская сумка стоит для поездок. А тут внизу такой большой короб, который я даже, видите, не сделала, просто коробка. Тут ее детские сумочки такие маленькие, иногда мы одеваем всякие аксессуары. И пеленки, потому что мы еще пользуемся пеленками для Полинки. Их не пижамки отдельно хранятся. И еще я туда доложила детскую домашнюю одежду. Ну и вот такой вот гардеробчик. А теперь быстрый обзор. Что похоже на моя квартира каждый день. И сейчас быстренько под музыку хочу вместе с вами убраться. Сейчас Саша придет с работы. И я не очень хочу, чтобы он приходил вот в этот бардак. Потому что мне было бы неприятно. Ну что, давайте убираем все вместе. Как вы понимаете, это не какая-то тщательная или там не генеральная, тем более уборка, это просто каждодневная рутина, это такая визуальная уборка, то есть расставляем вещи по местам, убираем, и это намного упрощает нам какие-то постоянные уборки, то есть если неделю не складывать вещи по местам, дом превратится в свалку, а если каждый день быстренько, буквально вот эта вся уборка у меня заняла минут 10-15, наверное, от силы. Все расставил по местам, застелил диван, и все, вот уже кажется не такой дома срач. Кстати, это еще одна покупка, которую я сделала в Синсей. Просто Юля с ней ходила, я забыла показать. Такой рюкзак со Sky, тоже очень классный. Такой просто вместительный, без карманов, но выполнен довольно качественно, из непромокающей ткани. Ну, Юля заценила. Ну и еще один очень такой, не то что очень, самый важный момент того, что уборка такая проходит быстро, это то, что у каждой вещи есть свое место. Это главное правило для меня. То есть, если у вещи нету места, найдите его. Если вы не можете найти этой вещи место, выкиньте эту вещь. Вот это мое правило теперешнее. Поэтому я очень быстро убираюсь, потому что у каждой вещи в моем доме есть определенное место. Поэтому я никогда не думаю, ой, а куда это поставить? Я просто беру и ставлю на место. Ну и да, вот видите, я тут сижу и сортирую пазлы. Это сейчас любимое занятие Полины, вытащить все пазлы и все высыпать на паркет, на пол и перемешать их.
так мы играем в пазлы теперь. Ну вот и все, визуальный порядок к приходу мужа готов, можно идти готовить какие-то вкусняшки. Вон мы с Полиной вам привет передаем. Привет, привет. Ну а готовить сегодня мы будем два блюда, сладкое и несладкое, и оба на основе слоеного теста. Все очень быстро, нам понадобится вот это для несладкого блюда. Вот у меня сыр натертый, помидорки, грибочки и такая курочка копченая, ну можно колбаски, какое-то любое мясо. Также 2 яйца взбитых, у меня остался немножко майонез, это домашний, яблоки, конечно же яблоки, куда без них. Орешки, 2 ложки сахара и корица. Ну и, конечно же, главный наш ингредиент – слоеное тесто. У меня такое вот обычное из АТБ, из 4 кусков, из 2 будем готовить не сладкое и из 2 сладкое, соответственно. Я раскатываю его в виде немножко больше, чем в 2 раза. 1 рулетик, посыпаю половину яблок, половина сахара, и сверху немножко корицы и половина этих орешков, которые были нарублены. Можно без орешков, но с ними чуть вкусней. Почему я так посыпаю? Потому что у меня такой размер раскатываю, потому что у меня в форму идеально влазят такие 2 куска. Ну, на самом деле, это не обязательно иметь такую же форму, любую форму. Это десерт, который, знаете, как говорит моя мама, дольше рассказывать, чем делать. И сверху смазываю этими яичками. Но это не все сюда, эти яички вы сейчас увидите для второго блюда. Опять же, раскатываю каждый кусочек теста чуть больше, чем в 2 раза. И режу на прямоугольники. То есть вот у меня из этого одного вышло 2 прямоугольника. Скатываю такие колбасочки по краям и защипываю в такие лодочки. Надо такой, чтобы был бортик прям. Вот похоже, знаете, как хачапури по-аджарски. Форма такая. То же самое провожу со вторым куском. Там вот у меня внизу Полина держит меня за ногу и плачет. И это вот так мы каждый день готовим кушать. Сейчас я буду с ней на руках это все делать. И смотрите, вообще можно налить яичко во все, но так как у меня был этот домашний майонез остался, я в 2 решила попробовать намазать майонезом, а в 2 вылила это яичко. И потом кисточкой этими же яичками смазала бортики. И выкладываем начинку. На самом деле начинка может быть любая, как кто любит, какая пицца, знаете, как пиццу делаете. Может быть тунец с оливками, тоже вкусно, любой сыр, любые овощи, помидоры, ну как начинка для пиццы, одним словом. Все выкладываем, сверху я посыпаю моцареллой и в духовочку 30-35 минут на 180 градусов. Ну и вот, какая красота вышла. Пицца просто объедение, понравилась и всем, и мне, и Саше, и даже Юля ее ела. И вот второй с пылу жару штрудель. Просто венский штрудель отдыхает. Идеальное блюдо для приготовления, если вдруг к вам нагрянули гости, и вы не знаете, что сделать, хоп-хоп-хоп, 10 минут, и все, 2 блюда готовы. Приятного аппетита!